Приїхав в гості до свого друга, раніше вчалася по телефону року 3-4, а це приїхав до Васі у Францію. така красота, це його база. Така міцність, е, є низини, є горна містость, то є такі середні гори, є високі гори. Ну, пасіки роз'їжджаються, скажімо, в початку года стоять знизу, потім піднімаються на середину, потім можуть наверху їжджати. Така міцність дуже красива, дуже багата. на разнотравья, на различные дерева. Собирается много сортов меда, там, наверное, до 10 сортов меда в общем, да? Ну, штук 8 будет, да. Сортов меда, да? Да, да, нам надо посмотреть, сколько у меня этикеток этих на баночке, mm -hmm. да, штук 8 будет. Да, ну, будем показывать все подряд, кому будет интересно, дивиться. Это такой погрузчик, есть на предприятии. форт. площадка полноприводный. Вот я уже успел на одном точку засисти, то этим Фордом... Ну нам не помог, но... Да, но Форд не помог, и Форд засів, и потом трактор нас спас в Что, mm -hmm. Вась, покажешь? Походим так, да? Что внутри? Да, ну вот у нас здесь улья Это твоя машина, ну как твоя, да? Это рабочая, а это... Да, видно... это рабочая, это домой ездит. Ага. Просто большая семья, там собак тоже. Система ульів тут у всіх, бо я, ну якби Вася це вторий пасічник, по сети чотири пасіки у Франції і одну пасіку в Германии. То есть такий, скажем, обмен опытом. То система у них ну, практически у всіх стандарт. Ну, Совершенно процентов 90 на этой системе, чи даже больше. Ну, здесь почти 98%, да? От 98% пасічників у них всіх один стандарт. А, То есть, до на югі Франції рут, а тут все Додан 10 рамочний, ну у них ніде без Гофмана. Тобто такі розділителі. Криша, кормушка і 10 рамок без Гофмана Доданських. Дно Нікот, Ну, у Вася пластика органично, то разрешается только одно пластиковое и кормушка пластиковая, а все остальное должно быть деревянное. Вот волком Да, как двух, двухъярусный, да? Да, да, Стаб. да. Вот мы рамки в этом году пытались тоже как-то поставить, чтобы моль не заводилась, то мы их палочками ага. видишь? Что вентиляция, ну, да, Ну да, чтобы продувало. вентиляция, но все равно они дольше держатся, но все равно моль потихоньку заводится. То надо холодильник какой-то большой. Угу. Тут ты а. под низом мед хранишь, да? Да, это пустые бочки, а потом, тут у меня знакомый просто перевозит, чуть-чуть завез -чуть бардака, так здесь вот спокойно. Ага. Да, у нас здесь пустые бочки, а потом мы сюда вот полные заполняем, как бы ставим одну на другую. Угу. И... А вот, там, допустим, за последние 3-4 года, какая средняя урожайность э, зулика получается за сезон? Ну, у нас получается, если на пасеку в районе 300 семей, у нас средний урожай 10 тонн меда. Ага, То есть примерно 35 килограмм, да? 35 есть? килограмм, да. Ага. У нас получается, да, минимум мы считаем, это килограмм 10-15, э, средний в районе 30. И хороший год, там, допустим, если мы сделаем 50-60, это уже считается... Отличный вот. Ага, понял. А скажи, пожалуйста, если пасека не органична обычно, вот вы с на кооператив, там, ну в конце года, про понятно, получаете деньги. Примерно яка цена от и до диапазон. Рапсовый самый дешевый, там, ну, а лаванда, наверное, самый дорогой, да? Ну, от да, скажем, от от 4 евро, чуть меньше 4 евро. И это у нас рапс будет, и все, что уже с культурой. И самые дорогие меда это, да, наверное, акация и лаванда. Это в а? районе от 8 до 10 евро. Ага, а Падевый он, по-моему, 8-9 евро. Вот так ага, понял. А разные травы горные? В районе 7, 6-7 ага. евро. То есть Лепот, то, то, что пассивные культуры, то, скажем, более дешевые, а то, что дикие культуры, более дорогие, да? Ну да, да, да. Когда... А, понял. А это что у тебя за машина? Это что, менять масла? Да, это же говорю, друг гараж. освободил, все то чуть-чуть здесь привез мне. Его вещей. Ну, такая мастерская. Да, ну вот для нуклеусов. Рамочки делаем. В эти, в, как они называются, у нас Киллеры, как киллеры, киллеры, как они, очень ah, во Франции а популярны. А тебе Но, нравится uh, такие нуклеусы больше, чьи... Апид... ой, мини э, плюс, да? Вот эти больше. Мини плюс там много работы. Когда начинается взяток, мини плюс забивают э, медом. Э, туда много пчелы, опять же, мини плюс, mm. чтобы их сформировать. Э, здесь вот у нас получается такой большой стакан от кофе, меда и и все как бы. И, и матку быстро найти. Ты его открыл. Две рамки достал, вот у тебя матка бегает, закрываешь. По мини-плюсу надо ходить как-никак. И, такая... и стакан пчелы, грубо говоря, хороший. Да, да, да большой такой стакан mm -hmm. пчелы, и все как бы. И он заполнен. Так что да, я предпочитаю это это. Оно быстро, удобно, и мы их не зимуем, так что это как бы меньше семьи. А когда mm -hmm. надо заполнить, мы берем сразу, допустим, 100 штук. Или 50. Ну да, что у них... Удобно. Мы, допустим, выезжаем, у нас матки. Во-первых, когда я их заполняю, я матки, как сказать, просто неоплодотворенные в них ставлю. А, не плотки. Не плотки, да. Не плотки матки. И что, мы их на грузовик загрузил сразу, 80, допустим, или 100 вот таких вот. И буквально за часа два, наверное, мы их вдвоем, один становится, набирает пчелы, так-так-так, кидаешь. Оно быстро, удобно. В конце mm -hmm. года все закончилось, пчелу стрес, и их на зиму оставил. Ясно. Быстро, по удобно. По пошли дальше, сейчас поднимемся. Ну вот здесь бочки. Там у нас склад получается сверху, он насос стоит. Ага. Что мы сироп не сам делаем? Вот у нас сахар здесь. Э, примерно на два куба, да? Э, тонна, тонна 500, там, по-моему. Пол, полтора, вот. полтора куба, ага. Ну, я полтора не заполняю, там обычно ага. 800 килограмм uh -huh. как бы на день хватает. Вот здесь у нас сахар стоят на палетах в мешках. Э, немецкий сахар органический. Uh -huh. А какая цена сахара органического за килограмм? Цена в районе евро 30 за килограмм. Это органичный сахар? Да, да. А обычный будет дешевле, да? Я обычный даже не знаю. Обычный я всегда покупал сироп уже готовый. А, все, понял. Это ты перешел на органику, и зато вот тебя, на сахар брать, то только органичный, да? Да, чтобы цена как бы пошла. Все, понял. Угу. Ну, вот здесь... А обычным сиропом про органике нельзя, да? ГФСом? Да, надо да, да. кормить только органами. Все, понял. Ну и вот у нас миногонка здесь чуть-чуть образована. Ну, как можно сказать, не это получается отстойник, да? Да, это отстойник, чтобы как бы он весь э, воск всплывал и мы уже. Mm. Но это наше новое, в этом году мы только поставили, еще его не пробовали. Вин с прогревом, да? Нет, ну там есть трубы, но мы его ничего еще не подводили. Понял. Мы его просто поставили, но в этом году меда нету, так mm. что мы его и не спробовали. Распечатка. А это что за фирма распечатки? Тома. Э, Тома, французская фирма, вот это вот, вот это тоже Тома. Вы просто рамки лежа ложите, да, так сюда, пластом? Да, сюда ложим, и здесь получается цепи. Ага. Срывают. Вот угу. вот такая скорость, да, примерно, движение рамок? Можно регулировать. Здесь кнопка есть, может быть, ну, ну, то есть, тут запускать. количество там рамок сумасшедшее, да, проходит? И ты можешь э, любой размер рамки, можешь с, с корпуса рамку поставить, с магазина, mm -hmm. с нуклеуса, любую рамку сюда ставишь, она ее... И с двух сторон с пятой. Да. С сторон. И да. И распечатку, и ты довольный, отлично все, да? Да-да, Но ну, все равно иногда же надо там чуть, -чуть Ну, я понял, для, для да, углубления, да, да, подцарапать. Да-да-да, угу. подцарапать. И... и все, вот здесь грузим сразу. Я, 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 яка цена такого станка у вас? Его уже, я, этому станку лет, наверное, 15-20. 20 Угу. Я его по бушного взял. Я за него отдал, по-моему, в районе 2500 евро. Что-то такое. 2700. Заглушный. 2700, да. Ага. Новые, я не знаю, новый в районе десяточки будет стоить. Но его уже, наверное, не производят. Но я вот искал именно этот. Мне понравилась система, что. Угу. Медгонка радиально. На рамах 60, да? 48, по-моему. Угу. Да, у нас две. Одна пока крутится. Вторая так, заполняем, как бы вдвоем, чтобы у, работать. У меня точно так само было. До, до линии дика распечатала мы вручную. Две медогонки. Удобно. Та работа и та загружается, разгружается. А какая цена такой медогонки? Эту я бы ушную брал, по-моему, за нее отдала 4 500. Ага. А новая она будет стоить в районе 8 или 9. У нас можно линию купить. За такие деньги, да? 10 тысяч. Но эта тома, она, она хорошая. Вот здесь даже металл, толщина такая вот. Uh -huh. он ее, он ее, он не двигается, не шатается. Она... И опять же, этой вот медогонки лет 10, наверное, и она еще будет работать. Ну я, вот я бачу, этот... по металлам тут все прочное. То, То есть идите детям, и внукам все равно остается. Да, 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 все останется. Я поэтому У... даже предпочитаю бэушное взять, что знал, да. что раньше они делали хорошо. И... Один раз купил и на всю жизнь, да, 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 да и забыл. Да. Ничего надо переделывать, усовершенствовать, все оно работает. И вот это вот очень новая наша штука. Uh -huh. Сколько, третий год пользуемся? Получается, у нас падает все туда. Mm -hmm. И мед, и воск. И оно разделяет. С одной трубы выходит воск, а с другой трубы. А до того мёд. у тебе шнек був? Чи просто так вот отстаивали. Ну, отстаивали. Ну и без після после распечатки. Куда выдевали? Раньше? Да. Раньше я в бочке ага. и зимой топили. А, ага, все понял. А сейчас отдельно разделяем. Мед отдельно, воск да. отдельно. Вот это вот, да. И это тоже французское производительное. Немецкая. Нимецкая. Он, по-моему, в районе пяти тысяч. Пять-шесть-пять. Пять тысяч это. четыре mm -hmm. mm -hmm. Немецкая, это хорошая фирма. Mm -hmm. Магазины. Ну тут все. Здесь все. у нас теплая комната получается. Мы мед сюда заводим через mm -hmm. эту дверь. И вот это закрывается у нас. так И вот у нас аппарат греет. Mm -hmm. Мы поднимаем 35-36 градусов, вот эта штука, что воздух, влагу убирает, да. Да, да, да. и сделал, я я не стал ставить, я вот в этот ВМС-шку повесил, и оно сверху горячий воздух всасывает, и вот этой деревяшкой под палеты разбрасывает, mm -hmm. и получается циркуляция воздуха теплого, чтобы он сверху... Магазины на 9 рамок, да? На okay. 8, на 8. On on 8, on. On 8. Okay. Бо я был ну перед у них магазины там тоже и на 8, и на 9 рамок есть, но я не узнавал. Но у них не котовские магазины, рамки, но ну, у них пластика неорганична. Ага. Так. Ну да, вот перешли мы только на дерево. Раньше пластмасса была, а сейчас вот новых тоже очень много. Потому что мы пластмассу всю доставали и, mm -hmm. и потихоньку переходили. А на 9 рамок у тебя было, и, и, изначально магазины всего на 8. А я считаю, но ну, они удобнее через эти вот аппараты проходят. На 8. Да, да, на 8. И по меду, по, мы пробовали на 9, по количеству меда в магазине тоже самое. А как, если, если ставить магазин в магазин вощины, нормально тягуют? Ну то есть, нема мы, таких поперечных, как бы, таких язычков? Мы язатил. никогда не ставим, я только ставлю всегда вот так две. Ага. Ну, я, я с самого начала купил, когда начал заниматься уже с рамками. Понял. И всегда только добавлял вот две максимум. По две рамочки. Две. Я да. тоже подвину, но я ставлю вторым с краю. За всей Да, да, тоже по дві рамочки да. вощины. Девять рамок в магазине и по две ощинки. Mm. Ну по восемь не пробовал. У меня ребенка на дев'ять, а так по дев'ять надо пробовать на 8, интересно. Mm. Ну да. Як Как буде працювати. А яка ціна у вас э, за світ, за кіловат? Ну то есть после оборудования тягне э, хорошо електрики? Ну где-то 29 центов за киловатт. Евроцентов, да? Да, евроцентов uh -huh. Ну да, когда здесь все включим, у нас тут на да, палец. Мы в месяц у нас где-то получается в районе летом, когда работаем, где-то 350 пятьдесят евриков, почти 400 в месяц. Сезон. Да, вот именно сезон, когда мы идет год, uh -huh. вот это все работает, да, у нас август там, а, а есть разница для предприятия цена света, чи ну для частного пользования в доме одинаковая цена или разная? даже но наверное, нету. Одна цена, ну, да? для пчеловода нет. Если там какой-то может завод, ага. для пчеловода. Пчел, пчел Ясно, понял. Чтобы пошли дальше, пройдем больше Там еще есть помещение. Э -э ну, там квартира, там э жилье. Ага. А здесь это еще это... у нас помещение? Да, точно. Это новая комната только. Я про нее забыл, потому что в том году только... Вот у нас пропаганда сразу, чтобы... Ага, на работе нет. После работы. Здесь мы рамки делаем, получается зимой. Здесь я хотел баню сделать, чтобы отдыхать, чтобы полезное, с, с приятным. Ага. Ну, баню в другом месте сделали. А здесь сделали такой вот рамки. делаем. Вот обыкновенный этот паяльный инструмент. Бушный. Бу э, сварка, сварка, сварка. Сварка, да. сварка, бушная. Я за него 5 евро здесь отдал. Ага. Старая сварка. И паять супер. Цепляем. Вот такие гвоздики у нас. Угу. Вощинку я сваркой, да? Да, да, да. И вот просто сюда ее берешь, у нас гвозди как раз под калибр. Ставишь на... Напряжение. Я даже не знаю. Ну, типа, если руками потрогать. Не, ничего, нет. Ничего, да? Так это руками трогаешь. А, слабенькое напряжение. Да, да. Все, понял. Ну ток есть так, что он, оно паяет супер быстро. А овощи на цена на овощины за килограмм. Если просто воск... Здесь воск продается только с, как сказать, по-русски, с магазинов. С... Ну я Да. Чистый, с, а? с корпуса здесь воск не... Ну, это очень хорошо. Это, я считаю, mm -hmm. что плохо, что у нас, э, ну, те, кто производит воск, берут воск э, грязный. Mm -hmm. Ну да, с, э, если с, как сказать, с тела, с этого с корпуса брать да. воск, он все равно, мы сделали анализы, отдавали, там э, всякая гадость находится, как бы. Mm -hmm. Воск в районе 10, от 10 до 15 евро где-то, так сказать, я уже давно не... Потому что я воск не покупаю, я только со своего делаю. Э, а э, сколько стоит сделать? А ты, допустим, сдаешь 100 килограмм воска и что получается? Где-то в районе 2, почти 3, чуть меньше 3 евро за килограмм. Ага, из твоего воска полностью делаешь, делают, мне, сколько да, получается да, вот делают, да вот они. Угу, я листы. их сдаю, допустим, вот в этом, в том году я 300 килограмм воска а, это ну у вас вообще не катана, а это Да, вот тогда. Они льют и там такие круглые эти идут и... А, катаются такие, да? Да, да, да. А, не, не, лота, лота, да. То есть льется жидким и да. валики охлаждают, да, и, и сразу... Да, и, и, и печатается, ну... Ага, понял. У нас есть два вида. У нас есть лота и катана. То есть раскатывают, есть... М -м -м. Ну, такая там мне больше а. нравится. Она хрупкая, но мне нравится больше. Ну, и они да быстро делают, как бы. Пошли дальше. М -м. Что дальше еще? Здесь мы посмотрели сверху, там, ну сверху у нас там склад, как бы мы там этим, ну магазин, знаем, ага. у нас магазин. Ну стоит. давай, потом в Кинте выйдем, я так быстренько пройдусь, там буквально, чтобы минуту видео заняло. Давай. А это жилье, получается, для помощника, да? Да. Ну и сам бывает ночующий, не? Ну да, здесь, когда с женкой поругаюсь. Ага. То приходится ночевать на работе, да? Ну это вот, да, здесь. Класс. Мы здесь с семьей, сколько мы два года назад купили там жилье, а так мы жили здесь, получается. Ага. Две комнаты мы здесь купили, Да. потому что у нас был как бы или дом себе брать, или помещение для работы с пчелами, и мы решили как бы взять себе сначала помещение для работы с пчелами, здесь такую маленькую квартирку оборудовали. И тут еще есть наверху две спальни, да? Да, и две ага. комнаты у нас получал для детей и наша. Там ванна, ну, и туалет, вот ванна, дальше, да? Ванна, душ, туалет, там кухонька mm -hmm. как бы. А не котел, много, котел но... а тут есть газ, да? Нет, это супер вообще, это э, на дровах. Можно ага. и кушать готовить, и топиться, сюда дрово закинул, угу. и Тут... печка есть, и греет батареи сверху. И без угу. мотора, без электричества, оно своему. Э, ну вот я был ну, у Аси, ну, предыдущего пасечника, то у них тоже там все на дровах. Везде все на дровах. То есть газа немая, да? Дорого, очень дорого. Газ дорогой должен. Здесь э, один украинец в деревне ага. приехал, ему дали квартиру. Э, звонили с мэрии. Он за один месяц, как не на привычке включил там 22, наверное, ему пришло, по-моему, 1200 евро за месяц. За, за газ? Час. Да. А если дровами, э, ну, на это такая система, что выделяют кусочек леса, да, там есть помещение дерево и ты просто пиляешь, рубаешь его за домой. Так само, да? Да, да, да. да, да. да. куплять этот кусочек леса, или это выдаётся? Ну, ты, нет, ты платишь, ты платишь там от, от 50 до 100 евро. За сотку? За, нет, за, за лес, и там с этого леса, что тебе выдают, получается где-то... 40-50 кубометров. О, за 50 евро. Да, да То есть да. шикарно прям. Да, да. А, а на год сколько тебе надо на сезон дров кубометров? Но здесь мы 6 кубометров использовались в этом. То есть получается, скажем За 50 евро тебе хватает на год 5 дров. Да. Ну просто надо самому поехать, напылять, а, самому, нарубать, да. Да, да. а это все сделать. Ну надо опять же надо трактор, потому что в рез эти дрова потом вытащить ну, и договариваться с, да. с колхозниками местными. Или самому как бы покупать трактор, инвестировать. Угу. Бензопила нужна И тут я заметил, такие котлы, как бы дуже все, что там буквально раз маленькая протопка, и оно полностью даже, да, там сутки. Ну да, здесь очень сильная изоляция, да, утепление хорошее. Да, да, и стены здесь очень старые дома. Вот, допустим, у меня, когда сейчас поедем вечером, у меня там стены дома метр с чем-то, метр двадцать, по-моему, камень. Так что когда дом нагрел, ты у тебя печка тухнет, оно все равно держит. Если тебя хорошие потолок ты Одну протопку делаешь, да? Ну да. Да, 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 потом жарко. ну пошли наверх пройдемся. Туда. Да, да, не в спальню, а один. Именно... Свет, дорогой, выключил. а когда ты это помещение ну, купил себе примерно? Сколько вот назад? Это получается 4, 4, года назад. 4 года назад это была конюшня. Вот такие вот здесь были. Ага, их стайники, типа, ста, да? Да, стойники вот так вот они шли. И до конца. И мы вот, получается, потолок сделали, mm -hmm. здесь закрыли стены. Ну, все. ты сам своими руками это да, потихоньку. Да, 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 с намали, это все здесь еще как mm -hmm. чуть не доделали. Вот это только закрыли. И докрыли. ты собрал кредит, чи, типа, за наличный сразу? Не, кредит, кредит. И сколько вот такое помещение обошлось? Это помещение 100, 110 тысяч. 110 тысяч. Да. Ага. Ну, крышу вы не переделывали? крыша. Не крышу, как крыша как крыша я... таша есть, да? Да, да, да. Вот. Это она железная? Нет, это шипер. Шипер, ага. шипер. шипер. Но я бачу багато, ну там американські, європейські шапи, от у Асі теж у неї навіть трьох'ярусовий шап. Тобто повністю всю площу дуже грамотно використовують. немає так, що чердак він закритий і там просто нічого немає. Тобто і на чердак, э, ну, погрузчик ставлять, паліти, і на ну, Самоліт. І на вторий етаж ставлять, і на третій. Вот эти рамки, вот такой вот эти магазины стоят. Сетки. У нас раньше были пластмассовые, сейчас мы перешли, на, переходим на металлические. Яка цена сетки одной? Ой, дорого, в районе 8 евро. 8 евро одна решетка. А пластмассовая она евро, по-моему, еще ага. стоит. Ну, у меня -то. пластмассовый тоже, не, не код. Да, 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 супер, супер, но вот. Ну, ну железный, понятно лучше, да? да. Ну клевый снова корпусов. А какая цена, допустим, магазина на 300 и э, ну, Такой он, по-моему, в районе 13 евро. Полукорпус. Да, да, магазин получается. А, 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 целый, что вниз? И, а целый 25, наверное. Ага. 20-25. Но это дерево криптомерия. Не знаю, пробовал, не пробовал. Легкое, да? да вообще. Ох, и легенько. Да, да как я даже, не, даже, был. даже не ожидал, что он такой легкий да, может быть. Да, как да. пенополистироловый примерно. Да, да, да. И их не надо, как пишут в их не надо не обрабатывать, ничего. Вот просто ты поставил и да, все. А, я все. понял, это, наверное, нулевой влажности, да, оно? То есть его высушивают в ноль. какое-то японское дерево и криптомерия называется. То есть сам выявленный сам. крас, ты ничего поставил и срок службы да. большие, да, у него? Ну, да, вот они здесь у меня что стоят. Угу. Они чернеют только со временем чуть-чуть. Угу. Вот которые старые, Классно. они взяли цвет чуть-чуть. А этим уже вот по восемь, по семь, по, по, 7, по 8 лет и не двигается. И Ничего. Потому что с елки их надо, да, их надо, красить, иначе они лопают. Так, хорошо. Ну, поедем и дальше. На одном точку были, объедем точки, поедем домой до Васи. У Васи есть YouTube канал интересный. Он там снимает видео про пчеловодство Франции. Я оставлю ссылку на канал. Заходите, кому интересно, подписывайтесь. Ну, я, допустим, свой канал, там, каждое видео, ну, наверное, по три раза минимум передавился. То есть, подивлюсь, потом время пройдет, еще подивлюсь. Ну, очень интересно, как люди в разных странах, наши коллеги, тоже промышленники занимаются пчеловодством. Всем спасибо за внимание. Все, всем. Да, всем пока. Всем всего хорошего.